Здравствуйте, уважаемые друзья! У нас сегодня пыльная буря. Сильный ветер, очень сильный ветер у нас за окном машины. И вот там у нас поля, которые обрабатывают частники. И вот, пожалуйста. Это у нас там село Старое Усманово. И оно сейчас задыхается в пыли, можно сказать. Обалдеть. Ну все, вот такое коротенькое видео с информацией о том, что у нас сегодня очень сильный ветер. Итак, сдувает у нас пыль, землю со всех полей. Смотри, еще и не перестает ведь. Можно было подумать, машина проехала. Нет, машина там... Я там должен был ехать. Там дорога моя напрямую, домой. Ну нет, вот видите, я сегодня поехал другой дорогой, асфальтом. И вот стою, увидел это зрелище и снимаю. Огромное спасибо за просмотр. Хорошей вам погоды в доме и везде.